Наша милая деревня, сколько прелести в тебе! Несмотря на все невзгоды, ты нас вновь зовешь к себе.
Я очень часто в мыслях возвращаюсь в те далекие счастливые года. Во сне я с радостью их навещаю, забыть их невозможно никогда. И мне так сильно снова захотелось в те далекие прекрасные года. В них золотая наша юность прилетела, в них любовь впервые к нам пришла. В них гармошку слышно было до рассвета, в них частушки разливались до утра. В них гармонь смеялась соловьиной трелью, радость, счастье наполняли нам сердца. В них танцы под пластинки в наших клубах, будто праздник проводились и с лихой, под гитару песни пели мы на улицах, в них собирались мы огромную толпой. Как хочется по улицам пройтись по нашим славным, где каждый кустик, каждый камешек знаком, во двор войти, где мы играли в прятки, как хочется войти в родной свой отчий дом. Сегодня нас понять не могут дети, в чем нравственность и истина в годах была, что осталось в том уже для нас далеком веке. Всего лишь детство, всего лишь юность наша навсегда. Мне снова захотелось в детство, но, как известно нам, туда билетов нет. Вернуть его нет никакого средства. И лишь в душе далекий, теплый свет.